Мы хотим еще пригласить на поле Аладдина Аддыновича Магерамова. Поехал? Но все равно его нет, мы хотим поблагодарить за ту поддержку. А ты меня. Уважаемая команда, уважаемые посетители, я очень представитель Азербайджанской общины по Мамедович Каджиев поздравляю всех участников в этом мероприятии, которое лучшим образом прошло отлично. Я и поздравляю всех э, трех команд-победителей, значит, которые заняли место. Э, третье место, которое заняли, значит, команда Русич, поздравляю за это. Так, так. Потом, второе место, которое всегда занимают тоже, второе место, которое можно сказать лучшее, которое все время говорят лучшая середина, тоже азербайджанскую команду поздравляем. И поздравляем первое место, которое занял эта армянская команда. Поздравляю а также всех участников здесь, и которые участвовали и посмотрели это игры, всех граждан и всех жителей города Николаева. Мы хотим вручить почетную грамоту от молодежи национально-культурных обществ за огромный вклад в развитие молодежного движения национальных обществ в городе Николаеве, Николаевской области и формирование здорового образа жизни в молодежной среде Махерама Валадина Адыновичу. И сейчас хочет выступить представитель армянской диаспоры. Альберт Казарович. Дорогие друзья, очень удался праздник спорта, веселья. Я очень рад, что молодежь нашего города так дружно все вместе соревновались. И мне хочется поздравить всех команд, которые участвовали. Третье место заняли россияне. Я вас поздравляю, дорогие мои. Второе место наши земляки, азербайджанцы. Я вас тоже поздравляю. Конечно, мне очень приятно, что наши армяне заняли первое место. Я поздравляю. Это был турнир дружбы, межнациональный и очень прекрасный. Хотелось бы, чтобы эти турниры продолжались, и мы все здесь радовались. Независимо, кто будет выигрывать. Дай Бог всем спорту привет. Сейчас я хочу предоставить также нашему спонсору и одному из организаторов этого мероприятия, это Николай Васильевич Жук, это депутат областного совета фракции партии регионов и председатель Союза молодежи регионов Украина. Добрый день, уважаемые коллеги. Действительно, турнир очень захватывающий. Вы знаете, как будто я побывал на чемпионате мира. Поэтому Несмотря на то, что кто-то проиграл сегодня, чтобы не расстраивались, я всем вам желаю, чтобы каждая из вас стран, которую вы сегодня представляли, Коля, в будущем попали Коля, на чемпионат мира. Суп. Суп. Хочу суп. даже сказать, суп. России, чтобы не расстраивалась, в отличие от национальной сборы, вы все-таки выбрали сегодня на маленьком таком чемпионате мира серебряной медали. С чем вас и поздравляю! Бронзер! Бронзер! бронзер. Бронзовый. Азербайджанцы молодцы. Как всегда, проявляете очень сильный характер. Ну, чуть-чуть не повезло. Но это, как говорится, пускай лучше поражение будет сейчас, чем потом. Поэтому тоже вас поздравляем. Ну и Армения. Знаете, хочу сказать на вашем языке шнорховор. Я хочу также вручить почетную грамоту Николаю Васильевичу Жуку за огромный вклад в развитие молодежного движения национальных обществ города Николаева и Николаевской области, а также в формирование и развитие здорового образа жизни в молодежной среде. А теперь мы хотим наградить победителей грамотами, медалями, кубком и мелкими призами мелкими. скромными Мелкие. <сос> <это. сос Cobalt> да. Так, за третье место награждается команда России. В... Вовнянка Николай. Да, да, да. Нету, нету. Нету. А, нету. Козыренко Никита. Да, да. <сос��> Россия! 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 Баева Кирилла. Самолюк Михаила. Тамалью, Комаренко Александра. Звезду Игоря.

Имкува Александра. Молодец, аж, За второе место в первом международном турнире Кубок нации по мини-футболу среди представителей молодежи национальной культуры общества города Николая Николаевской области нарождается команда Азербайджана. Победа

Алиева Амида. Сафарова Дильгана. Сабирзада Бакима. Поздравляю. Валеева Анара. Итак, победители наших. За первое место награждается команда Армении. Капитан команды. ب <inaudible> <inaudible> <inaudible>